Расслабься у камина. Рассказ для медитации на ночь. Представь себе маленький уютный домик с большими окнами. Снаружи он окружен деревьями и кустарниками. Внутри горит камин. Огонь мягко потрескивает, создавая уютную атмосферу. Ты слышишь этот тихий треск дров, чувствуешь запах свежего хлеба и травяного чая. Тебе тепло и приятно. За окном дождь. Капли стучат по крыше, создавая ровный, успокаивающий ритм. Тонкие струйки скользят по стеклу. Котенок сворачивается калачиком у камина и мурлычет тихую мелодию. Ты садишься в кресло у окна, закутываешься в мягкий плед. Дышишь глубоко. С каждым вдохом впитываешь в себя тепло и спокойствие. С каждым выдохом избавляешься от напряжения и тревог. Твои плечи опускаются, руки и ноги становятся тяжелыми, все тело мягко расслабляется, как будто растворяется в этом тепле. Прислушайся к дождю за окном. Его ровный звук успокаивает. Представь, что каждая капля дождя смывает твою усталость, оставляя легкость и умиротворение. Теперь обрати внимание на котенка у камина. Он все еще громко мурлычет. Ты не только слышишь, но и ощущаешь эту вибрацию. Почувствуй, как она проникает в тебя и приносит ощущение полного покоя и безопасности. Ты продолжаешь медленно дышать. С каждым вдохом наполняешься теплом. С каждым выдохом отпускаешь все, что больше не нужно. Твое тело становится легким, как облако. Все вокруг спокойно. Ты в безопасности. Теплый домик, окруженный деревьями, дождь за окном, мягкий плед, аромат чая. Все это твоя тихая гавань. Постепенно ты все глубже расслабляешься. Ты растворяешься в уюте, покое, в мягкой тишине. Ночь обнимает тебя очень нежно. Ты чувствуешь легкость, спокойствие и умиротворение. Дыхание ровное, тело полностью расслаблено. Впереди приятные сновидения.